Ты говоришь, я люблю этого человека. А у меня вопрос. Будешь ли ты его любить, если у твоего человека появятся финансовые проблемы? А если еще хуже, появятся проблемы со здоровьем? Или твой человек просто запутается и не будет знать, что ему делать в этой жизни и как правильно поступать? Просто запутается. Нет, подожди. Тут еще такой момент. А вдруг к тебе подъедет какой-нибудь роскошный дяденька на Мерседесе или роскошная тетенька на Мерседесе, которая скажет: да, я куплю все, что ты захочешь, просто будь со мной. Останешься ли ты верен своему выбору? Если да, то тебе повезло. Ты поистине знаешь, что такое счастье.